Сейчас мы едем в населенный пункт Спартак, который подвергся обстрелу. Обстрел продолжается. Гражданских сюда сейчас не пускают. Да, с бок нормально. А не сейчас мы находимся в одном из домов Спартака, который подвергается обстрелу прямо сейчас с украинской стороны. Вот. С этого окна видны украинские позиции, территория, где они находятся. Поэтому двигаться возле этого окна нужно очень быстро, поскольку украинские снайпера до этого места... Вполне нормально себе стреляют вот. сейчас военный корреспондент михаил будет пытаться снять из-за деревьев и зеленки уже видно не так как было раньше зимой еще в начале весны вот. но все равно попробуем что-то снять сейчас более-менее стало тише чем буквально вот недавно было но посмотрим что будет дальше Да, населенный пункт Спартак подвергался обстрелу сегодня. И мы слышим, что это продолжается. Вот. Была обстрелена школа, которая сейчас горит. Но туда добраться мы не сможем сейчас, потому что это очень опасно. Практически невозможно. Мы находимся на населенном пункте Спартак который сегодня после обеда начал подвергаться обстрелу с украинской стороны. Обстрел продолжается. Мы это слышим. Мы находимся в разрушенном частном доме. Отсюда неплохо видны украинские позиции. Ну, по крайней мере, их место расположения. Конечно, из-за зеленки обзор всего поселка затруднен по сравнению с зимним периодом. Вот. И мы в принципе слышим, как с украинской стороны ведется обстрел как наших позиций, так и мирных населенных пунктов. И также мы слышим, что, наверное, к сожалению, с нашей стороны ответа нет. Артиллерия молчит. Вот. Поэтому... Поэтому это очень жаль, как по мне. С украинских позиций этот дом хорошо обстреливается снайперами, поэтому перемещаемся на это окна на какой-то скорости, чтобы не стать легкой мишени. Сейчас уже темнеет, нам надо попробовать отсюда выбраться до наступления темноты, потому что скорее всего когда потемнеет окончательно. Здесь будет очень серьезный обстрел. Вот. И находиться здесь не будет иметь никакого смысла. Потому что, к сожалению, <coughs> украинская сторона ведет обстрел в темное время суток. Основные массированные обстрелы. Потому что ночью нельзя зафиксировать это. Можно зафиксировать какие-то взрывы, но где они происходят и откуда стреляют, привязки на видео не будет. Right now we're in Spartak. And today Spartak has come under fire by Ukrainian positions. The Spartak school, which was abandoned, has been hit by artillery and burning. Right now we're in this building as close to the incoming shells as we can possibly get because it's too dangerous to go further. From this window we can see Ukrainian positions, we can hear the uh, shells uh, raining in from Ukraine positions, and uh, we can hear gunfire, artillery. And uh, this is a very tense moment, especially for the people, the very few civilians that still live here in Spartak. The Ukrainian positions, which are just under one kilometer on the other side of this window, right underneath these. Electric poles that we can see right now are Ukrainian snipers. Right on the other side of this window, less than a kilometer away, are Ukrainian snipers at the Ukrainian positions right at the bottom of the electric poles that we can see here. Слышишь, ну площадь, блядь. Валим, валим, валим. Заходи, заходи. заходи. вы это ну, Что, в подвал пойдем? Подвал, Еще не а а а в подвал, пока. Бабушка, а дядя Мишель, словчика спокойно. Подвал, ловушка. Хорошо. Right now we're in the bottom of an apartment building here in Spartak. The shelling has increased and we're under fire. Слышишь? Сейчас мы приезжаем со Спартака с под обстрела. В принципе, потемнело. Смысла там находиться уже нет, потому что мы на видео ничего нормально не запишем по темноте. Бить вот. уже начали снова с наступлением темноты непосредственно по поселку. Мы слышали на видео хорошо слышны разрывы. Сейчас надеюсь нормально доберемся до Донецка.